Привет, телостроители! Вы на канале о стрит-воркауте и мировом спорте. И это Владарович. Я предлагаю вам перейти к просмотру первой части видеоролика с таким атлетом олдскульным, как Владимир Титов. Он много лет назад одним из первых выполнял такие сильнейшие элементы, как выход ангела, выход на одной руке, ласточку на одной руке, на одном пальце и многие другие. Через одну неделю выйдет вторая часть данного интервью. И чтобы ее не пропустить, предлагаю вам подписаться на канал и нажать колокольчик, чтобы получить уведомление о выходе второй части. Ну и, конечно же, поставьте лайк и напишите комментарий, если вам понравится первая часть. Ссылку на вторую часть со временем я оставлю в описании под данным видео. Ну а для удобной навигации по данному видеоролику я в первом комментарии к ролику закреплю тайм-коды, по которым вы сможете сориентироваться по вопросам и либо же просмотреть видеоролик полностью, что я вам очень советую, либо же на какие-то конкретные акцентировать моменты. Также в первой части хочу сказать, что Владимира я раскрою больше как человека, раскрою его жизненные этапы, а во второй части уже будет больше уклон на тренировки. Хотя и в первой части мы также затронем его тренировочную систему. В общем, первая и вторая часть будет очень интересная. Меньше слов, больше дела. Начинаем просмотр. Чуть не забыл, досмотрите данное видео до конца, и вас в конце будет ждать подарок от меня. А в конце второй части будет ждать подарок от Владимира. Здравствуй, Владимир. Здравствуй, Влад. Предлагаю вначале провести небольшой блиц-опрос, чтобы зрители получше тебя узнали. Ты просто выберешь один из предложенных вариантов, и так мы дадим старт этому интервью. Давай. Первое. Что ты выберешь? Что тебе ближе, подтягивание или отжимание? И то нельзя. Ну, давай выберем подтягивание. Понял. Что для тебя лучше является? Идея, то есть размышлять, либо действовать? Действовать, конечно. Но без идеи действия не будет. Ну, действие. Что ты пропагандируешь в своих тренировках? Выносливость или силу? Все. Окей. Что ты выберешь из таких вариантов? Новый год в компании, либо же в кругу семьи? У меня к этому, честно, я, получается, не могу тебе ответить однозначно. У меня для этого целая тема есть по поводу праздников, в общем, корпоративов различных и так далее. То есть, как проводить эти мероприятия нужно. То есть, у меня для этого целая тема есть. Вот. Но выберу, конечно, в семье, потому что я всегда в семье отмечаю. И да, я выберу с семьей. Но моя хорошая компания – это и есть моя семья. Что тебе ближе, дисциплина или мотивация? Дисциплина. Что ты выберешь, покупку айфона, либо же скопишь деньги и поедешь в новую страну, получишь новые эмоции? Ну, в данный момент iPhone нужен для того, чтобы снимать хорошее видео, но новые эмоции, если новый опыт, да, выберу поездку в другую страну. Для высоких спортивных результатов генетика, либо же упорство спортсмена? Упорство. Генетика, она присутствует у всех, но она находится, на таком уровне, не на первой стадии, то есть не на первой ступени, она где-то на 6-й, на 7-й. Что ты выберешь, здоровый образ жизни, либо же все-таки ты расслабляешься? Извини, что не дослушал до конца. Получается, я выберу здоровый образ жизни. Объясню почему. Потому что раньше я расслаблялся, позволял себе, я вел здоровый образ жизни, потом себе позволял всякие шалости, потом опять здоровый образ жизни и так далее. Я варьировался туда-сюда, но со временем я все-таки нашел свою дорогу, и я выбрал дорогу здорового образа жизни. Скажи, кто тебе ближе по стилю тренировок, Зев Заковели либо Евгений Козырь? Скажу честно, ни один стиль я не пробовал из них, поэтому так ответить не могу, но я знаю Евгения, и последнее восстановление его, которое я помню, он добился хорошей формы, и получается по этой системе можно будет двигаться дальше и добиваться еще больших высот, поэтому все-таки Евгений Козырь. Спасибо. В спорте и в жизни ты командный игрок, либо же индивидуалист, в хорошем смысле этого слова? Я и командный, и индивидуалист, и я, честно говоря, учусь быть командным, потому что, хоть я и состою в команде Barstallers, но я слабо двигаюсь в команде, поэтому, да, наверное, я индивидуалист.
Что для тебя важнее, путь или результат? Путь или результат? Результат, конечно. Но тебе важно, чтобы путь приносил удовольствие, то, чем ты занимаешься, Да. либо результат? Да, мне это важно. Важно, и бывает, нужно делать то, что не по моему пути лежит, но нужно это делать. И бывает, не всегда это приносит удовольствие. Но такая жизнь, нужно корректировать, подбирать свои действия, чтобы идти по своей дороге и брать от нее и пользу, и удовольствие, и ловить кайф по жизни. Ну, в общем, чтобы работа была хобби и смыслом жизни. Предлагаю перейти к основной части данного интервью, и чтобы наши зрители узнали тебя получше, начать с твоих детских лет, юношеских лет. И первым вопросом будет, каким ты себя помнишь до занятия спортом, либо же параллельно с воркаутом чем-то ты занимался, либо до воркаута, как это было? Ну, помню я это начало 7 лет, может даже 6, ну вроде 7. И начал я заниматься на турниках, шведская стенка, там брусья, пытался залазить. Был я ребенком, гуляя с родителями, как и все, как множество детей сейчас, гуляя с родителями, находятся на спортплощадках. Я начал лазить, интересоваться, мне стало это интересно. И так сложилось, что мой дом находится в 50 метрах от хорошей спортивной площадки. И я практически постоянно находился там, гулял, потому что это самое ближнее место к дому, где я не мог потеряться, никуда-то забрести. Я все время находился там и занимался на этой площадке. Потом, до 5 класса я вообще был освобожден от физкультуры. Вот. Но это мне не мешало заниматься, все время продолжал, чисто потому что мне хотелось, мне было интересно, это было мое, как говорит мой отец, что чтобы не было, ну, какая бы ситуация ни была, я всегда шел на турники, мне всегда хотелось находиться там побольше времени, я проводил там все свободное время. Ну, а пока я был малым, свободного времени было у меня очень много. Вот. Другие виды спорта, это я немножко занимался боксом, совсем немного ходил на скалолазание, кикбоксом и кикбоксом я занимался. В детстве, да, я очень много еще играл в футбол, тоже где-то класса до 5-го, до 6-го я постоянно играл в футбол. Вот. Но вот в классе в 5-м я узнал, что такое стрит-воркаут. То есть я учил элементы, учил различные трюки на турниках и брусьях и так далее, но я не знал, что такое стрит-воркаут. Только в 5 классе меня посвятили, что такое стрит-воркаут, рассказали про Дениса Минина и так далее. Хотя до этого я уже знал про отца воркаута, Ганнибала, и я смотрел различные трюки от него. И, кстати, подтягивания в ласточки мои, которые я делаю большое количество, это благодаря Ганнибалу, потому что именно этот метод, сейчас он, конечно, уже доработанный, именно этот метод, он способствует тому, что подтягиваться в ласточки можно научиться, ну, там, допустим, за 2 недели, если же каждый день усердно тренироваться. Были ли у тебя какие-то заметные склонности к каким-то упражнениям в воркауте? Что-то тебе давалось легче, либо же все ты упорством своим достигал? Ну, вот тут я не могу ответить точно, потому что я все время находился на турниках, все время занимался, и часто ко мне подходили люди: покажи этот элемент, покажи этот элемент. Я не думал, сколько раз я его в день сделал, я не знал, какие мышцы напрягаются, какие сухожилия напрягаются в этом элементе, какие сухожилия нужно растянуть, какие мышцы нужно укрепить для данного элемента. Я этого не знал, и я просто пробовал, поэтому, в принципе, можно сойти на то, что у меня были предрасположенности к этому. Но честно, у меня с учебой не все сильно получалось, и я всей душой уходил в воркаут, и я просто хотел доказать, что я что-то могу в этой школе. В данный момент это был мой мир, потому что все мое окружение, все мнение обо мне и мое мнение о других находится именно в этой школе, поэтому я максимально пытался открыться в воркауте. И всегда я был откровенным, я всегда готов был помочь. Еще тогда ко мне подходили, спрашивали: покажи этот элемент, а ты можешь меня научить? И я как мог, как чувствовал, я людям помогал, пытался придумывать уже тогда какие-то методы, как научить человека делать той или иной элемент по воркауту. Спасибо. Скажи, что тебя побуждает тренироваться сегодня? Вот последний год, последний месяц,
что тобой движет? Это привычка, либо же это твой образ жизни, как ты это можешь охарактеризовать? О, для меня сейчас воркаут вот буквально недавно, именно недавно, он стал для меня вот смыслом жизни, который я буду следовать всю свою жизнь. Потому что я массажист-реабилитолог, я по жизни получал много травм, я сам реабилитировался, как я мог, через интернет узнавал у других тренеров. И я понял, что воркаут это один из самых лучших в мире спортов, который может привести людей, к, ну, допустим, к долголетию, к невероятным способностям, большой силе, укреплению всего тела, всего опорно-двигательного аппарата, сухожилий, мышц, всего-всего, все, что у нас есть. И поэтому воркаут будет со мной на всю мою жизнь. Вот. И сейчас что мной движет? В общем, воркаут это моя жизнь, это мой образ жизни, это отчасти это моя работа, отчасти это мое развлечение. То есть воркаут для меня очень много. То есть это для тебя сейчас как практически чистить зубы, постоянные, регулярные? Конечно, бывают дни, когда я не тренируюсь воркаутом, потому что дел бывает много, бывает и массажи, бывает и, хотя вот выступления тоже это воркаут, в цирке работать воркаут. В общем, бывают дни, когда ты отдыхаешь 2-3 дня, по-разному бывает. Но в основном стараюсь каждый день уделять тренировкам. Бег стандартно каждый день, да, всегда. Скажи, чем ты увлекался в свои юные неопытные годы, когда ты только начинал? Больше ты занимался базой, либо элементами, либо ты совмещал, либо это нельзя точно сказать? Да, я могу ответить на этот вопрос. Получается, свои юношеские годы, особенно вот, наверное, до конца школы, я базу не тренировал, ребята, не тренировал, а база нужна. Я старался делать элементы и каким-то образом я себе базу нарисовал элементами. Вот как бы тогда я для себя это открытие, оно хорошее, я его сделал. И я тренировал базу элементами. Допустим, ласточка, подтягивания в ласточке. Передние висы подходами делал. Вот. А вот базу подтягиваниями я практически не делал. Раз там в месяц я себе позволял максимальное количество там отжиманий, подтягиваний и так далее. Вот. Но в основном у меня была база с элементами. Скажи, какие черты характера ты приобрел за время занятия спортом и от каких избавился? Может, какие-то вредные привычки, либо что-то в жизни тебе со спорта перенеслось и помогает тебе какая-то спортивная злость в хорошем смысле? Да, спорт помогает как бы расслабиться, помогает там забыть о каких-то проблемах и так далее, но и плюс, спорт и до сих пор меня кормит новыми ощущениями, новыми умениями, он закаляет дух, он закаляет уверенность, веру в себя и так далее, можно много чего перечислять, и спорт в этом очень сильно помогает, потому что много людей, которые не верят в себя и приходят даже заниматься, они там через день, неделю, они сдаются. Но спорт, если ты не сдаешься, ты учишься дальше двигаться, и ты не сдаешься раз за разом, ты идешь все дальше и дальше. И так же самое в жизни, когда ты научишься в спорте двигаться, но в жизни потом ты сможешь выбрать любую сферу своей деятельности, и так же самое, система за системой, подход за подходом, сможешь двигаться дальше и добиваться определенных результатов. Поэтому спорт это очень много. Не только красивое тело, не только сильное тело, не только там суперскорость и так далее. Это очень-очень много. Скажи, сколько суммарно лет ты в воркауте и сколько тебе сейчас лет полных? Я считаю, что начал заниматься воркаутом с 7 лет, потому что турники, светская стенка, брусья, это то, где я постоянно находился. Поэтому это, получается, 17 лет. Сейчас мне 24 полных. Начал я с 7 заниматься. Были ли такие моменты, когда ты прекращал тренировки, травма, либо какие-то другие там причины на полгода, на год и более? То есть какие-то непредвиденные, возможно, моменты, либо просто было на первых порах там лень какая-то, там что-то такое было, длительные перерывы? Да, была и лень, была и травмы, были и остановки. На полгода-год, наверное, нет. Всегда воркаут меня сильно влек, и даже бывают прогулки какие-то обыкновенные, и проходя мимо площадки, все равно я подходил к ней, и что-то мне хотелось сделать. Пусть это была неполноценная тренировка, не системная, но раз в неделю это было стабильно, что-то я тогда делал. Вот. Также сейчас я отношу к воркауту это фитнес-резинки различные.
Буквально недавно я именно полностью осознал, что воркаут без фитнес-резинок никуда не идет. Особенно вот эти маленькие, и большие тоже, но маленькие просто нужно укреплять сухожилия. Какой твой был первый выполненный элемент в воркауте и как долго ты его тренировал и тренировал ли вообще? То есть самый простой, возможно, там. Наверное, все-таки подтягивание это тоже элемент, и я думаю, что это подтягивание или отжимание от пола. То есть мое наказание от родителей было отжимание от пола 50 или 100 раз. И я просто сотню за сотней, я помню, делал этих отжиманий. И потом через время, я там 100 раз уже могу отжаться, там уже в более взрослом возрасте. И мной движило просто желание заниматься, находиться на турниках, потому что когда ребенок, он хочет все схватить, ему все интересно. Очень много чего интересно. Точнее, когда ребенок, ему все интересно, он хочет за все схватиться. И вот там меня никто не останавливал, и хотелось двигаться вперед, поэтому учился элемент за элементом чисто потому, что мне хотелось. Я не выстраивал себе систему, у меня вот так вот хочу. Ребенок хочет, он делает. Все. Твои первые соревнования по воркауту, когда они были и чем они завершились? Какое место ты занял? Первые соревнования по воркауту, точно год я не помню, это было 7 кругов ада. Я еще помню, занял 3-е место, потому что я не столь качественно выполнял элементы, что эта проблема за мной очень долго влекла. Я нашел видео, где были соревнования в Саженом Яру, он снимал твое участие, это был 2012 год, ты во фристайле выступил, очень хорошо показал себя, не видел, как другие участники выступили, как ты сам себя оцениваешь, и, кажется, ты там занял 1-е место, да? Да, это тогда, когда здесь был Евгений Кочерга, Денис Минин, да, я себя оцениваю очень плохо, потому что, на то время я показал все, что смог. Я понимаю, что Денис и Евгений, они увидели во мне просто что-то новое, новые трюки, там, передний вис на одной, с переходом в ласточку на одной, там, что там я еще делал, там, какие-то еще прикольные трюки я делал, которые, в принципе, никто не делал до этого, и их это, зацепило. Они понимали, что я делаю некачественно, там был Ермолов, он хорошо выступал, у него был офигительный планш, даже на данный момент, он тогда 20 секунд ноги вместе держал. Это просто невероятно круто, сейчас мало кто так может. Вот. И, в общем, оцениваю я это выступление не очень. Вот. Но увидели во мне потенциал, так сказать. Я себе еще татуировку Хной набил, знака логотипа воркаут. Поэтому это тоже сыграло плюс балл, потому что видно было, что моя душа прям лежала максимально к воркауту. Вот. И по поводу качества выполнения моего элемента, очень долго это было плохо, до Орлет Грюс. Именно во фристайле это были твои первые соревнования, серьезные такие, такого масштаба, как... В Саженом Яру, да, это были мои первые соревнования, серьезные, и я когда выиграл, я просто порхал, как я не знаю кто, я был мега счастлив, это было что-то невероятное. Ты всегда, можно сказать, самокритичен к себе, несмотря на то, что ты, как говоришь, занял 1-е место, но ты недоволен, не всем был доволен. Раньше нет. Раньше я себя любил, максимально говорил, что я молодец, там куча моментов было таких. Но сейчас жизнь научила и рассказала, что нужно максимально критично быть к себе. Конечно, нужно себе говорить, что ты молодец, что ты красава, что ты супер крутой, но хвалить себя за определенные действия. Сейчас много обучалок в интернете есть, и они реально работают. Вот. И да, получается, я в данный момент самокритичен достаточно к себе. Книги об упражнениях, тренировках, питании, анатомии. Читаешь ли ты какие-то книги? Что можешь посоветовать? И, в принципе, где черпать новичку информацию только на начале своих тренировок? По поводу начала тренировок, это, конечно, просто YouTube. Достаточно много людей, которые снимают видеообучающие ролики. Очень много. И в интернете сейчас этого достаточно. И вот, кстати, отмечаю, Миша Греков начал снимать, открыл свой видеоканал YouTube, видео-YouTube-канал, и снимает ролики, обучающие с различными элементами, проводит в Инстаграме опрос, какой снять следующий. И
вот он достаточно грамотно, мне нравится, как он снимает по поводу элементов обучающие ролики. Кратко, понятно, доступно. Вот. Ну и также еще можно смотреть в интернете. По поводу анатомии, ну это как бы по авторам я не знаю, но анатомия для начинающих как бы самая простая, это ну, то, что нужно. Анатомия для начинающих, это можно в любом магазинчике купить, ну там, где книги продаются и так далее. То есть вот что я могу посоветовать. С элементами, если вы хотите заниматься именно стрит-воркаутом, элементы, которые делаются на стрит-воркаут площадках, честно, я таких книг пока не знаю. У меня есть определенные записи с элементами, как их нужно учиться, там различный график, там, допустим, под определенным элементом 5-7 подэлементов, там где-то 15 может быть и так далее. Но там эти 15, они еще к другим относятся. То есть целую пирамиду разрисовать я еще не смог. Но ну, и книги с элементами я пока еще не знаю. Вот. Ну, поэтому пока что я советую это YouTube, обучаться там элементами. Да. Ну, сейчас я знаю, да, и Мишин канал, я тоже видел, там 3 видеоролика уже, если не ошибаюсь, вышло, тоже такие краткие, в принципе, лаконичные, ничего лишнего, то есть, в принципе, интересно смотреть, можно сразу применять это все. Вот. Ну и да, YouTube сейчас очень эволюционировал по сравнению с тем, что было там те же 5-6 лет назад. Сейчас вот реально уже на любой элемент, на любое упражнение есть какая-то система, то есть какие упражнения выполнять, все расписано, все рассказано, то есть все есть, все черпать информацию можно в YouTube. Скажи, у тебя наверняка, как мы и раньше уже говорили, были травмы, наверное, не одна. Можешь ли ты рассказать, какие это были травмы, какие ты сделал выводы для себя, чтобы их больше не было, и почему они, собственно, случились, то есть недосып, недовосстановление, про травмы, что ты скажешь? Да, про травмы. Чтобы не было травм, нужно разминаться. Я когда начал работать в цирке уже во второй раз, я только там понял, я когда знал, что у меня будет за номер, какое выступление, я знаю, какой элемент требует, какие мышцы, какие сухожилия напрягаются. И я под каждый элемент сделал свою разминку. У меня перед выходом на выступление разминка занимала там 7-15 минут по-разному. Личные рекорды твои в воркауте по базе либо элементам, что ты можешь вспомнить вот лично для тебя, возможно, неофициально, не на соревнованиях, чисто вот твое, чем ты гордишься? Ну, я горжусь тем, что я сделал выход на одну руку первый в мире. Может быть, кто-то, конечно, делал до этого, но это было неизвестно, кто это делал. И когда я это сделал, это подтверждал не только я один, много людей это подтверждали. И при выступлении в Москве люди тоже сильно удивлялись этому, удивились, когда я его сделал. Вот, это, ну, один из этапов. Ну, так, в принципе, сейчас я за рекордами сильно не гонюсь. Но там отжимания от пола у меня было 100, а потом я сделал 132. Чисто потому, что я, кстати, тогда вот начал психологически я себя заставил. Вот. Это тоже, в принципе, определенное достижение, когда ты умеешь себя заставлять делать что-то психологически. Вот. Какие-то рекорды, там, подтягивания, отжимания на... Ну, у меня нет больших рекордов. Подтягивания у меня там 35 раз рекорд. Отжимания на брусьях, ну вот 100 я делал там в прошлом году. 100. В ласточке у меня хорошо получается подтягиваться в ласточке. И в принципе, там ноги врозь я могу сделать 20-25 раз. Это неплохо. Ноги вместе, ну 15, я думаю, сделаю. Это, ну, достаточно неплохо для ласточки. Скажи, занимаешься ли ты с какими-то видами утяжелений в своих тренировках? То есть это жилеты, там гири на поясе в базовых упражнениях? Если да, то с какой базовой подготовки без дополнительного веса стоит применять дополнительный вес в своих тренировках? Ну, это все сложно. В воркауте 1000 элементов, и под каждый элемент на своем месте должен висеть дополнительный вес. Поэтому так не отвечу конкретно. А вот с подтягиваниями, ну, хотя бы раз 8-10 надо уметь подтягиваться, чтобы брать потом гирю там плюс 8 килограмм и делать там с базы. Ну, в принципе, можно взять и 30, попробовать там на одно повторение на максимальный вес. То есть вот так. Скажи, как ты относишься к классическим тренировкам с железом в зале и выполняешь ли ты их сам? Я к ним отношусь хорошо. Вообще, даже в зале, что показала мне практика, можно тренировать воркаут.
И если под правильным углом брать ту самую гирю и делать определенное упражнение, ты можешь прокачать и принц, и самолет, и горизонт, различные элементы, но только под определенным углом. Так же самое в зале можно укреплять с резинкой сухожилия, можно с железкой, можно с деревяшкой. Главное как бы знать технику, ну и понимать, что это правильно. То есть это идут какие-то специализированные упражнения, подкачка именно в зале, да? В тренажерах это не идут какие-то базовые упражнения типа жима лежа, там такое ты не делал. Есть и базовые, есть и специализированные, да. То есть это все не вредит, а только взаимодополняет, помогает, да, если объединять? Мгм. Вова, что ты скажешь о эффективности резиновых петель? Стоит ли их применять в воркауте? Помогают ли они? И когда их стоит применять? В каких случаях? Фитнес-резинки, на самом деле их можно использовать каждый день во всех упражнениях, как и для самих воркаутеров, так и для пенсионеров, которым нужно укреплять суставы, сухожилия коленных суставов, тазобедренных, потому что это очень частая проблема. Они должны использовать эти фитнес-резинки. И, они, на самом деле, фитнес-резинки помогают обучиться практически абсолютно всем элементам в сфере воркаута. Мгм. Отлично. Подскажи, используешь ли ты какие-то, например, для улучшения восстановления, либо же для поднятия иммунитета, витаминно-минеральные комплексы в весенний, зимний, там, осенний период, либо же какие-то, естественно, разрешенные там, спортивные добавки, либо же ты просто хорошо питаешься и занимаешься так длительное время? Я стараюсь не переедать там супер плохого, стараюсь питаться хорошо, но бывает, конечно, я там могу наесться оливье на Новый год, и там и что-то еще. Вот. И по поводу минералов. Были времена, когда я как-то чувствовал усталость или что-то не так, и я пытался кушать эти витамины, минералы, но на самом-то деле все это, 90% моей слабости было психологически. Вот. Поэтому нужно себя вытягивать психологически на хороший такой радостный уровень, и тогда витамины в принципе эти сильно не нужны. Вот, чтобы прям их пить из таблеток. Ну а так, конечно, правильное питание. Я сейчас стараюсь есть каждый день там курага, чернослив, там иногда инжир, то есть сухофрукты содержат в себе много различных полезных элементов. Вот. Ну и как бы само питание тоже должно быть неплохим. Не так, что все время жареное, черное, а иногда и вареное, и тушеное. А вообще в плане иммунитета он у тебя, ты считаешь, сильный? Ты часто болеешь там простудными или каким-то? Честно, я вот буду откровенен, и вот девушка мне моя говорила, что я когда немножко приболел, я сразу, ой, все, я болею, там проблемы какие-то, все, я болею, мне плохо. То сейчас я себе просто говорю, нет болезни, ее не существует, то есть я не хочу болеть. И даже если у меня какая-то простуда появляется, то это там полдня, полтора дня, и все, она уходит, потому что я просто отказываюсь думать о ней. Мне это неинтересно. И за счет этого я еще психологически себе помогаю, организму говорю, то есть общаться с организмом тоже как бы нужно. Я сильно в этом не разбираюсь, но существуют определенные темы по поводу общения с своим организмом. Напрямую, вот я тебе говорю, ты должен то-то, то-то. Вот. И вот просто психологически себе говорю, что нет, болезни не существует, простуды и так далее, я отказываюсь. И в принципе, простуда у меня бывает раз в год, на день, на два, это максимум. То есть в твоем случае это больше решает психологический настрой, либо же какие-то препараты и так далее? Больше решает психологический настрой, психологический. А пробовал ли когда-то, допустим, спортивное питание, какие-то виды? Конечно, пил это протеин, потом я пил креатин. Один раз у меня клима поехала, я сильно-сильно хотел прям еще суши быть, хотя я на то время сухариком и таким был, что не дай бог. Я один раз пропил L-карнитин, это жиросжигающее, спортивное, такое одно из самых доступных, то есть никакого практически вреда к себе не ведет, к организму, если правильно употреблять. Коллаген. Коллаген это для суставов, да, у меня была первая моя такая серьезная травма. Не почувствовал эффекта. Вова, что для тебя значит команда Барстайлерс? Как ты с ними познакомился? Как все зарождалось? Познакомился я с ними как раз на Саржном Яру. Вот, это Иван Крыленко. И еще были ребята, честно, всех уже по именам не помню. Даже Евгений Козырь был здесь.
Вот. И что для меня сейчас команда Баштайлерс? Раньше бы я на этот вопрос не смог ответить так, может быть. И, ну, в общем, не мог найти ответа я раньше на этот вопрос, потому что я уже получал этот вопрос. То сейчас для меня команда Баштайлерс — это самая настоящая семья, это то окружение, среди которого мне хочется быть, и хочется быть максимально больше. Среди этих людей я реально становлюсь лучше. Смотри, в команду Барстайлерс в 2010-2012 годах входили такие ребята, как, ну или просто занимались с ними, Высоцкий Вова, Данилец Сергей, Филимонов Вадим, Саша Красов, Андрей Примак, Женя Козырь, Виталий Курилов. В общем, я много их еще могу перечислять. Но я назвал специально тех, которые сейчас, можно сказать, затихли в жизни воркаута. Там тоже Сергей Данилец. Возможно, с кем-то из них ты сейчас общаешься, и что-то можешь про них рассказать. Связана ли их жизнь со спортом, и как, в принципе, сложилась их судьба? Да, могу тебе о них сейчас рассказать вкратце. Сергей Данилец. Сергей Данилец, сегодня он уехал на соревнования по бодибилдингу. Он с нами занимался воркаутом, потом он перешел в тренажерный зал и сильно увлекся бодибилдингом, правильным питанием и так далее. Вот. И сейчас он ездит на соревнованиях, я с ним хорошо общаюсь. Позавчера общался, позавчера мы с ним виделись. Он ко мне ходит на массаж, поэтому с ним продолжаю общаться, у него все отлично, его карьера спорта продолжается. Вадим Филимонов очень классно принцы на 2 тащил, то есть как... Да, у него были чистые принцы, вот, да и вообще он как человек, он хороший, такой веселый, много о нем тоже можно рассказать. И, ну, в последнее время с ним практически не общаюсь, ну, можно сказать, не общаюсь, там, раз в полгода. Вот. И тоже он после воркаута ушел в тренажерный зал тренировать людей. И как сейчас, я не знаю, знаю, что сейчас тату-мастер он, и по поводу зала, не знаю, тренирует он или нет, но думаю, что он занимается, продолжает заниматься, поддерживать форму. Угу. Одним из первых видео в интернете, которые я увидел, в принципе, не только в Харькове, а на тот момент, там, в 2011-2012 году, практически параллельно с тобой, выход Ангела делал еще Вова Высоцкий, был такой атлет в Харькове. Да, знаешь ли ты его, и как сейчас он занимается? Честно, он сейчас, судя по всему, не в Украине. Я с ним списывался где-то месяцев 5-7 назад. И мы неплохо пообщались, у него все хорошо. Он где-то там, где моря, вот, бегает, все у него отлично, спортом занимается. Ну, больше не могу сказать, потому что я реально не знаю. Ну и, наверное, Андрей Примак, что за него ты можешь сказать? Андрей Примак — это мой брат, я его очень сильно люблю. Это тот человек, который меня многому научил, и обучение это началось во Франции, когда мы с ним работали. До этого я сильно его как бы в мотиваторы мои не относил. И вот именно с тех пор он для меня реальный мотиватор, реальный брат, и многому он меня научил, поэтому вот я его подчеркиваю. И хочу о нем рассказать, то, что он воркаутом занимается, он состоит в команде Барстайлерс, просто он не выступает по школам, он сильно не светится, он пока что сильно активно не ведет свой инстаграм, вот. Но он работает в цирке, он остался во французском цирке, он продолжил работу, продолжил эту карьеру, уже отработал именно в этом цирке в общей сложности, получается, по-моему, 3 года. И в дальнейшем тоже будет продолжать работать в цирке. И может быть, в скором времени проявит себя как атлет даже на соревнованиях. Посмотрим. Угу. Отлично. Скажи, в далеком 2012 году был так называемый Кубок нации по воркауту, это был декабрь месяц. Скажи, каким тебе запомнился тогда тот день, как ты попал в сборную Украины и, в общем-то, как все это происходило? Ну, честно, что мне сильно запомнилось в этот момент, это когда я опоздал на самолет на обратный путь и пробыл в аэропорту 36 часов. Это такой момент, ну, это как бы один из шуточных моментов. А вообще, ну, для меня это было что-то новое, ну, как ты не то, что что-то новое, для меня это был шок на самом-то деле. То есть углубиться в то прошлое, я, честно, не вспоминал это, ну, чтобы прям так давно.
Вот. И я приехал, мы там пытались каждый раздвинуть, кто что будет делать, каждый делает свой номер, пытались это все в суматохе придумать, и все было не очень просто, ну мне это казалось в суматохе, может другие ребята были спокойны, но для меня это был шок и очень сложно, потому что я не уверен, что был готов к таким соревнованиям, уверен, что был не готов к таким соревнованиям. Вот. И на то время я не делал качественные элементы. То есть все-таки Денис видел во мне этот потенциал, там выход на одной руке, там передний вис на одном пальце, в ласточку переход и там так далее. Но все-таки я не был готов к этим соревнованиям. Вот. Ну, я познакомился с ребятами с России. Все были хорошие ребята, были, конечно, ребята, которые типа якобы пафосные себя вели, но такое есть везде, это нормально, и с ними как бы даже заговорить там, грубо говоря, не получилось. Но и на то время я тоже был еще не очень разговорчивый. Вот. С иностранцами я общался, там, это мне запомнилось, там, я английского в школе вообще не учил практически. И, так, грубо говоря, на пальцах с ними общался. Вот. И по именам, к сожалению, никого не помню. Вот. И так общение не поддерживаю тоже. То есть именно в сборную тебя пригласили, либо как эта сборная солянка получилась, потому что там был и Днепропетровск, Днепр, и Полтава, кажется, Виталий Шавкопляс, то есть очень много ребят, и Харьков. Как это все соорганизовалось и как вы решили поехать именно таким составом? Вот, для меня это была большая честь, есть. Мне сам Денис Минин написал, потом мы с ним созвонились, он меня пригласил. Сказал, что предлагает мне участвовать там-то, там-то, и я согласился, я был сильно удивлен, я сильно тогда практически постоянно советовался с родителями, они мне помогали, сильно поддерживали, и, получается, да, Денис меня пригласил, я согласился. Именно поехать от сборной Украины вместе с сборной Украины в Москву на соревнования. И ехал, и в принципе команда ехала туда только за победой, либо же просто поучаствовать? Изначально какой был настрой? Какая была сплоченность, возможно, в команде? Была ли она? Честно, я тогда о командном духе сильно не знал и не все это прекрасно понимал, поэтому не знаю, я ехал за победой, я об этом не обсуждал с ребятами, за победой мы едем, не за победой. То есть я тогда даже не мог хорошо, правильно, качественно поддерживать дружеские отношения, поэтому, я тогда был все-таки еще мал и на этот вопрос ответ точно не дам, но я морально был готов только к победе, ехал за победой и хотел только победу. Вы тот креативный номер, который многим запомнился, вы как его составляли совместно, либо кто-то один поставил этот номер? Как это было вообще? Пришла такая... Честно, я просто расставил, я вам скажу честно, невероятно некачественная подготовка была. Я просто выбрал элементы, которые я буду делать, определенную последовательность. Сейчас бы я сделал вообще переворот с элементами. И я пытался их сделать. Музыку мне постарались сделать веселую, это мне просто, по-моему, то ли Кочерга, то ли Минин, в общем, посоветовали мне эту музыку. Что мне скажут, то я делаю. Мне эту музыку дали, все, я пытался поступать под нее. Пытался там дурачиться, я же не артист еще на то время был, поэтому было очень сложно. Вот. В общем, выступил как смог, ставлю себе низкий балл, понимаю почему, но такой уровень был на тот момент. И на самом-то деле можно было показать больше, но мне нужен был тренер, который меня подготовит. К сожалению, на то время у меня тренера не было. Это ты рассказал касательно своего индивидуального выступления. Да, то есть там, кажется, Евгений Кочерга первое место тогда занял. Да. А именно командная часть, этот номер креативный, как это было? То есть когда вы все спали, потом по очереди стали пробуждаться, кто это придумал, кто? Женя и Миша Мощь. Вот они это придумали, ихняя была идея. Репетиция происходила у нас, мы выходили из комнат в отеле, обсуждали, что мы будем делать. Вот и вся наша репетиция. По сути, все на месте. Все на месте, да. Это было, конечно, крутой номер, и все на месте мы продумывали. На то время был крутой номер. Может, сейчас это будет не столь крутой номер, но на то время это было достаточно круто.
На YouTube я видел, как в 2013 году публиковался тобой ролик на отбор на Workout Fest в Днепре 2013 года, но само видео твоего выступления в Днепре я не нашел. Ты тогда, ну, в принципе, на отборе, думаю, показал неплохой уровень, но тогда прошел ли ты этот отбор и поехал ли ты туда? Я прошел этот отбор. Ребята, если есть у кого-то это видео, прошу, скиньте мне его. Я тогда, ну, в принципе, сделал все неплохо. Я сделал там, ну, как бы, понятно, что, опять же, качество мое тогда выполнения элементов было еще низкое. Но я сделал там передний вис на одном пальце, немножко подтянулся, перешел в ласточку, выход на одну руку сделал это под музыку, под ту песню, которую я хотел сделать. Ну и остальные элементы, которые я делал, честно, я не сильно помню. Но там не давали никаких призовых мест, поэтому этот день для меня вот и с элементами и никак не отзначился для меня. Опять возвращаясь немножко в прошлое, были такие раньше элементы популярные, их практически единицы выполняли. Тот же там выход силой одной рукой, выход ангела, там Вова Высоцкий на мизинцах его даже выполнял. Также там были, ну, ласточка на одном пальце ты выполнял и другие такие редкие силовые элементы, там Dragon Flag на одной руке и так далее. То есть почему сейчас, сколько соревнований я не посмотрю, и зарубежных, и отечественных, такое в принципе не выполняет молодежь? Это слишком сложно, и люди, как ты считаешь, не хотят это тренировать? Либо же просто сейчас мода другая на динамику, там и сила не так ценится? Я думаю, что как раз все эти моменты, они все соединены, и мода немножко не такая, и на самом деле, чтобы такой элемент научиться, тогда мы просто, ну, мы жизнь посвятили в свою молодость, пусть тренеров не было, но мы на максимум выкладывались всегда. То сейчас, в принципе, эти все элементы можно научиться и делать тот самый там Dragon Flag на одной, и, там выход ангела на мизинцах, его тоже сейчас много кто делает, и в принципе я тоже его сделаю, там есть одна маленькая хитрость, да, но просто его нужно научиться, и есть определенная система как под каждый элемент, ее пока в интернете, допустим, нету под каждый там элемент. Ну, возможно, еще причина в том, что тот же 360 там, или 720, который сейчас практически каждый атлет выполняет на современных соревнованиях, его там можно натренировать там, ну, за пару недель, ну, за месяц, за два, а ангела того же, либо же там подтягивание на одном пальце, это тренируется гораздо дольше и не так, в общем-то, оценивается и зрителями. Да, ну в принципе, да, под эти элементы ты правильно все подчеркнул. Чтобы научиться подтягиваться на одной руке, нужно уметь и подтягиваться на одной руке, и укреплять сухожилия, ну, там, среднего пальца. И это тоже не так быстро все происходит. Там скалолазы хорошо могут быстро это повторить многие. Вот. Ну а в сфере воркаута качаются пальцы, сухожилия, там становится сильная рука, но все равно бывает недостаточно этого. На 360 я не могу сказать, что это прям вот супер простой элемент. Вот, но это динамика, это техника выполнения. То есть, если есть специальный зал с специальными матами, то там все это безопасно, то можно его научиться, там, допустим, если ты умеешь делать склепку, можно этот элемент научиться там за день с тренером на 360. То когда выход, допустим, ангела, ну, за день, да, реально ты не научишься. Там нужно много факторов. Нужно и плечи растянуть, и локти растянуть, и сделать 5 подэлементов с резинкой. Резинки уменьшать со временем. Но это чтобы грамотно сделать. Я в свое время делал ангела без какой-либо подготовки, без всего, без разминок, без ничего. Я просто брал, пробовал и делал. Но это не есть хорошо. Если вы смотрите данный фрагмент видео, это означает, что первая часть подходит к своему завершению. Ну, конечно же, вторая часть будет уже, как я и обещал, через неделю. А обещанный подарок вы сможете найти в описании под видео. Это небольшая моя мини-книга, в которой я рассказываю, как новичку стоит начать свои занятия и что ему стоит делать, кроме правильных тренировок. Немного о питании и восстановлении. Поэтому скачивайте файл, PDF-файл, обучайтесь и применяйте в своих тренировках.